сегодня посетил Луганщину. В Кременой Петр Порошенко передал для всех районных первичных медико-санитарных центров 40 служебных автомобилей, а детская и взрослое областным клиническим больницам по одному реанимобилю. Приемно брать участь в передаче десятков санитарных автомобилей для центров первичной медико-санитарной помощи и двух реанимобилей для областной клинической лекарни и областной детской лекарни. Впевнений, что эти автомобили получат сейчас Хто їх найбільше потребує на первинну ланку, той, хто найближчий до, до людей, до дітей, і вже з завтрашнього дня мені здається, що саме ці автомобілі будуть рятувати життя луганчан. Также президент страны принял участие в открытии областной базы олимпийской и паралимпийской подготовки спортсменов «Олимп». Это реконструированный плавательный бассейн, новый зал тяжелой атлетики и восстановленная спортивная площадка на территории физкультурного центра. Подробнее о визите президента в Луганскую область мы расскажем завтра в Пудех 18.50.